Ученики задавали много вопросов о Боге. И сказал мудрец: Бога не знает никто, познать Бога умом невозможно. Любое утверждение о Нем, любой ответ на ваши вопросы будет лишь извращением истины. Ученики были озадачены. Тогда зачем ты говоришь нам о Боге? Мудрец улыбнулся и ответил: а зачем поет птица? Перенеся лишения, ты станешь вольной птицей, и капля станет перлом в жемчужнице темницы. Раздашь свое богатство, оно к тебе вернется, коль чаша опустеет, тебе дадут напиться.